Привет, друзья мои! Хочу вот показать вам, что у нас нападало с неба. Снежок выпал. По-моему, он везде выпал. Облака вон какие снежные. Так вот. Капает, конечно. Мне жалко, что хоть бы розы не замерзли. Там розы вот у меня, по-моему, штук 7, штук 8. Ну, солнце светит. Будет, наверное, то есть потает, но все равно так прохладно. -2. Вот так вот. Прохладненько. Ну, зато дома тепло, жарко. Батареи горячие. Горячие, друзья. Ладно, друзья, спасибо, что смотрели мой блог утренний. Всем пока. Еще выйду, может быть, да, выйду.